Дуже багато зараз ходить а, різних думок про те, що християнин і віруючий чоловік не може брати зброю в руки та йти вбивати. Дійсно, є різниця, коли ти теж вбивати, і ти цілеспрямовано а, позбавляєш іншу людину життя, не маючи на це жодних прав, бо не ти це життя і дарував. А інша справа, коли ти береш зброю в руки і захищаєш свій дім. А, на твою думку, по-перше, питання, чи було в тебе якесь засудження, самозасудження, що ти відчував, коли ти утилізовував ворога? Чи дивився ти на них, як на ворогів, чи все ж таки були з цим складнощі? Друге питання це твоя думка стосовно того, і питання, чи має е, чоловік віруючий, чи може він брати зброю і йти на війну? Тот момент, коли. Ты сталкиваешься лицом к лицу с врагом, у тебя нет такого понимания, человек это или не человек. У тебя нет права на замедление, у тебя нет права на ошибку. Твоя жизнь зависит от быстро ты, твоих действий, от того, как ты быстро примешь решение и выполнишь то решение, которое ты принял. Все. Концентрировал ли я свое внимание в дальнейшем на, на то, что это человек, нет. На тот момент это враг. Я понимаю, не выстрелил бы я, выстрелил бы он. Потому что я видел лица этих людей, я видел, как они смотрят на меня. Я с ними общался в момент. Ты с ними снимал контакт, вы ты спелкувался с ними? Да. Как это, извините, как это происходило? Вот у вас идея тревая бей, и... І... Ну, в моменте городских боев у, определенная серия там выстрелов с моей, с его стороны, и есть какой-то там этап, когда у вас идет затишье или, ну, у вас, может быть, просто перезарядка, и, ну, понятное дело, что вы этого не говорите, просто идет тишина. И я вот э, спросил его, я на тот момент, я его даже не видел, мы так общались через стенку, я говорю, зачем ты сюда пришел? Ну, типу, унічні націоналістів. Це те, що він відповів тобі. Да. А який, вибач, а як ти думаєш, на твою думку, він був молодого віку, чи це була людина вже з досвідом, можна сказати? Ну, Я думаю, ті ребята були молоді, але, можливо, він був без такого колосального бойового опиту. Хоча, сложно сказати, війна показує. практику, а даже те военные, которые там, 20 лет находятся в той структуре, не имея боевого опыта, выходя на свое первое там, боевое задание, и у них происходит контакт, то многие ведут себя как обычные новобранцы. Поэтому здесь сложно там сказать. Он, он был идеалистом. Этот то, что я понял непосредственно из того, как он говорил и как он вел бой. То есть человек, который собирался идти до конца. Ему было абсолютно все равно, там, кого убивать, на мой взгляд. тут, вот, если тут он видел украинца, вот он бы его убил и даже бы не думал о том, гражданский это не гражданский, это националист, не националист. Но тогда он тебе сказал, что я пришел убивать националистов, да? Націоналістів, я так його послушав, думаю, ну. А він ще щось сказав, окрім цього? Ну, типа, здавайся, бросай оружие, Виходи. Просто говорит, здавай, бросай оружие, виходи там, я, я, я тебе не тронув. Ну, все. А ти йому про це говорив таке ж саме? Чи в тебе... Ви були на різних умовах, я так зрозуміла, тоді так. Тобто, а, і в нього, може, була навіть і перевага, чи якщо він тобі такі речі казав? З точки зріння тактики, в нього, нього була перевага. Но... У мене не було такого от, желання сказати йому, бросай зброю, здавайся. ну, я бы физически я бы, я не смог бы, допустим, взять его в плен и вывести, но те, кто, люди, которые брали в плен, они знают, какой процесс должен пройти, ну, и какое должно быть обеспечение, чтобы вывести военнопленных. На тот момент таким обеспечением я не располагал, поэтому говорить о том, там, хотел я его брать в плен, я даже об этом не думал. Моя задача была это вернуться живым вывести группу. Ну, и Ті товариші, з которыми ми були, друг за друга на тот момент ми стояли горой. Основна задача була, це живыми. живими. Угу. Як завершився той бій? Ну, ми вернули в ем... і, повертаючись до питання стосовно того, чи вважаєш ти правильним, коли християнин бере зброю в руки, йде на війну. Я вважаю, що це правильно. Я... Нигде в Библии не встречал э, того, что написано запрещено брать оружие, защищать свою землю, свою семью, свой народ. Да, в Библии написано не убей, но в, данном, в данной ситуации, в данном контексте идет рассмотрение. Просто когда ну, ты находишься в мирное время, ты видишь человека и просто вот, блин. Пойду-ка я его убью. А есть момент, когда ты защищаешь свою семью, ты защищаешь свою страну, защищаешь свой народ. Ты ты не идешь это делать просто вот потому что тебе вот, вот захотелось кого-то пойти пристрелить. Ты это делаешь потому что ты защитник, ты чувствуешь, что в данной ситуации ты можешь это сделать. Массу тех примеров из Библии. Давид он шел воевать за свой народ, народ Израиля, тоже шел воевать за свою землю. И Авраам пошел войной за своего родственника Лота. Ну, нигде в Библии не написано о том, что этого делать нельзя. Если ну, Там такой прям христианин і не хочеш брати в руки, ті убивать. Ну, якщо, наприклад, ти, буває ж таке, що, типу, коли ти йдеш на війну, ти, ти розумієш, тобі доведеться вбивати, все одно я знаю історії, коли в людей просто не вистачало сили віруючих, і навіть були, на жаль, але дуже критичні випадки, коли людина просто завершувала життя самогубством. Потому что она, нібито не хочет идти грешить, потому что убийство — это грех, и поэтому, конечно, не способ, но такие вещи производили, ну, на жаль творили. Тут очень важен психологический подход. И ребят, которые... Ну, те, которые прошли это с самого начала, они уже этот момент пережили, они уже понимают, что ну, как нужно себя вести в той или иной ситуации, так, чтобы не съесть себя за то, что ты там убиваешь. Но ну, в данном случае это враг, и ты вот его убил, ты отнял жизнь. И поначалу твоя задача, ну, если ты хочешь этим справиться, просто об этом не вспоминать. Ты выполнил задачу, ты вернулся, ты первое, что для себя должен понять, то, что ты шел не убивать мирных жителей, ты первое, что ты, ты пришел защищать. Свое население. Да. Ты пришел защищать, а не убивать. Ты не убийца. Ты прежде всего защитник. Ты ставил питание Богу стосовно того, что происходит, когда ты бываешь и поспавляешь життя врага? И его ставление, до цього? Нет. Не было такого я Не было такого. Я, я выходил на боевую задачу. Я молился о том, чтобы Господь меня сохранил. И если бы не было Его воли в этом, то я думаю, что я бы не выжил.